32-летняя Настасья Самбурская удивила поклонников, объявив о грядущей свадьбе с бывшим возлюбленным Ольги Бузовой. Актриса встретилась с ним на Бали. Брюнетка отдыхает на курорте, где и пересеклась с 29-летним певцом Лешей Свиком. Она опубликовала забавное фото, на котором запечатлена рядом с музыкальным исполнителем. С бывшим Бузовой гладим слона. «Завтра у нас свадьба. Он не звал», — с юмором написала Настасья в Инстаграм, сопроводив пост забавными эмоджи. В кадре Самбурская и Свик на самом деле гладят слона. Певец в числе первых откликнулся на пост актрисы. «Получишь», — загадочно прокомментировал он. «Кольцо?» — спросила его Настасья. Фанаты кинозвезды пришли к выводу, что она пошутила о свадьбе. В переписке с поклонниками звезда универа отметила, что не стала кататься на слоне. «Животных нельзя эксплуатировать», — заявила она. Брюнетка поделилась видео, на котором покормила слона арбузами. Короткий ролик она опубликовала в Instagram Stories. Недавно Настасья Самбурская высмеяла любовную связь с Натальей Рудовой. Актриса похвасталась своим возгенчиком на Бали. Она позировала на острове без макияжа.